Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателя Америки, в самой Америке. Похожие наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить, и вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными. Только ездят по московских ОБКомах. Инструкции отримують у Це треба отримати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чо вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі. Ти <пористовець> <пористовець> 500, ти <ты> 500 кров, <пористовець> руки забере. <пористовець> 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 Бачите, московська, що роби гнида, ти 500 доларів на... виступ. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда, Попов... А ну сядь на місце. Я перепрошую.